Ребята, всем привет! На канале недавно было видео про опорный ролик ремня генератора, вот на этой гранте. Я его переделал на натяжной. Так вот, в момент запуска, когда я опускал двигатель именно на холодную, чтобы послушать, пищит ли ремень, свистит ли ролик, в момент запуска двигатель очень сильно шумит. Есть у него такой неприятный перестук. Я всегда говорю, что это гидрики. Но мне тут в комментариях написали, сказали, что это перекладка поршня. И действительно, вспомнил я свою бывшую приору. Кому интересно, смотрите, видео есть на канале, как я ее переваривал. В общем, намучился я с ней не только в плане переварки, а еще и в плане ремонта двигателя. Когда я ее купил, ездил какое-то время, потом поехал на далекое расстояние, 700 километров. За 700 километров у меня съело примерно 1,5 либо 2 литра масла. Я это услышал именно по стуку гидрокомпенсаторов. Так вот, к чему это я подвожу? Это поршневая, именно та, которая стояла на приоре. Вот посмотрите, приоровская 21126 поршневая. Это я взял для примера поршневую 2108. Стояла на моей тренажке. Также, кому интересно, двигатели я там уже перебрал. Ну, в общем, не суть. Все ссылки в описании. Все, о чем я буду говорить, все можно найти по этим ссылочкам. Значит, стояли вот эти поршни на приоре. И они стучали также на холодную при запуске, даже при температуре плюс 20. То есть износ был достаточный. Здесь вот можно заметить, видно уже на юбках большой износ. Опять же, к чему все это я подвожу? Тема ролика перекладка поршня. На современных двигателях сейчас ставятся в основном вот такие вот таблеткообразные, если их можно так назвать, поршни. То есть высота у них меньше. Сравните разницу, если поставить вот так 1 к 1, то видно, что разница, ну если не в 2 раза, то в 1,5 раза точно. Соответственно, позиционирование такого поршня в цилиндре должно быть намного точнее. То есть допуски на расширение должны учитываться очень четко. По-моему, для этой поршневой зазор должен быть 0,03-0,05 мм, то есть 3 либо 5 соток. Для этих поршней уже допустимо больше, хотя завод опять же советует те же самые допуски. Но если вот этот поршень еще прощает какие-то огрехи, если немножко там с зазором переборщили, либо неправильно расточили, ну, в общем, неправильно подобран зазор, эта поршневая еще прощает. В отличие от поршневой 21126. Поршень здесь низкий, соответственно, чем он меньше, тем тяжелее поршню позиционировать себя в поршневой. Начинает он гулять. При перекладке он начинает делать вот такое вот движение. Когда такое движение происходит и стук. У большинства современных моторов еще остаются чугунные блоки, ну, либо загильзованы чугунными, соответственно, гильзами. Поршни алюминиевые. Коэффициент температурный у алюминия и у чугуна разный. Алюминий расширяется быстрее. Для чего и подгоняется этот зазор в несколько сот миллиметров? Для того, чтобы при оптимальной температуре 80-90 градусов поршень там стоял практически без зазора. Ходил плотненько, ну и не издавал всяких лишних звуков. Также не было пропусков газов цилиндров. Хотя это выполняет все уплотнительные кольца. Вот эту функцию компрессии, уплотнения. Но также и сам поршень тоже должен быть подогнан хорошо. Опора, если кто не знал, в цилиндре идет только на юбке поршня, верхняя часть уже. То есть не нужно думать, что он опирается полностью всей вот этой поверхностью. Если здесь посмотреть, то дно поршня, вот это дно поршня, оно даже не изношено. Здесь остаются нарезки заводские, изнашиваются только юбки поршня. Также и здесь, на этом поршне, видно, что изношены только юбочки. Верхняя часть
так называемое дно поршня здесь остается нетронутым. Чем лучше геометрия вся подогнана, тем, соответственно, меньше это хождение, лучше компрессия. Опять же, что я хотел затронуть в этой теме, в принципе, стук, вот как у меня на холодную, когда я запускал в минус 20, да, присутствует, но ближе к нулю, наверное, даже может быть ближе к 20 градусам этот стук исчезает. И это норма. Если же у вас этот стук присутствует и на горячую, то все, можно уже копить деньги на капремонт. Ни к чему хорошему это уже не приведет. Как правило, появляется повышенный расход масла. В принципе, ездить с этим можно, но ждите скорого ремонта. Через поршень уже проходит масло вверх в сам цилиндр. Соответственно, быстрее загрязняются клапана, свечи, и вся впускная система. Ни к чему хорошему, как я уже сказал, это привести не может. Как мы можем заметить, здесь очень разнится площадь юбок поршня. Я думаю, по площади это раза в 2. Соответственно, опорная поверхность у такого поршня, у 0,83, гораздо больше. И срок службы таких поршней, как правило, тоже больше. Но опять же, если подобрать все правильно зазорчики, и поршень, и цилиндры сделаны из качественного материала, то ходят, в принципе, эта поршневая тоже достаточное количество времени. Но если на каком-то заводе, не буду говорить на каком, отсутствует отдел качества, и поршни втыкаются в цилиндры как попало, то срок службы, конечно же, будет уже уменьшаться. И все-таки такие поршни с большей высотой прощают такие огрехи, все равно она ходит намного дольше, чем такое. А такое начинает стучать, как я уже говорил. Да ладно, думаю, я рассказал все, что хотел. Основное хочу обратить внимание на то, что при низкой температуре стук поршней при перекладке это можно считать нормой. Но при температуре рабочей 80-90 градусов эти щелчки это уже не норма. Как именно отличить, что стучат именно поршни, а не гидрокомпенсаторы? Это делается элементарно, поочередным отключением катушек зажигания, и на том поршне, на котором эта перекладка издает такой звук, будет пропадать. Таким образом можно выявить, что стучит именно поршень. И теперь вот такая вот кратенькая визуализация, что же такое все-таки перекладка поршня. Соорудил я тут на коленке коленвал, шатун, поршень. Сейчас посмотрим, как это все работает в нормальных условиях. Если все зазорчики в данном случае подогнаны верно, поршень позиционируется в цилиндре максимально правильно, нет у него гуляния влево-вправо, сбока на бок. Так, а что же я без смазки-то? Надо смазать. Двигатель работает со смазкой. Надеюсь, так будет лучше. Смотрим. Да, так гораздо лучше. И теперь имитируем неправильный зазор между цилиндром и поршнем. Как теперь мы видим, появляется зазор. Я специально здесь его увеличил. Это утрировано. И как же у нас будет ходить поршень в таком цилиндре? Можно заметить, что он примерно делает вот такие движения. Здесь, конечно, у меня механика не идеальная, немножко закусывает, но должен он примерно вот так ходить. То есть в верхней части он опирается в одну сторону, в нижнюю на другую. При такой перекладке поршень начинает издавать свои неприятные стуки. В принципе, вы даже здесь слышите, что тоже звук происходит аналогичный. И как я уже сказал, все это приведет лишь к тому, что появится повышенный расход масла, будет загрязняться камера сгорания,
Также страдают форсунки, клапаны и свечи зажигания. В скором времени придется вам ехать на ремонт. Вот такой, ребята, получился короткий ликбез. Надеюсь, эта информация кому-то пригодится. Теперь вы знаете, что такое перекладка поршня. Всем пока!